Слава Ісусу Христу! Мені теж дуже приємно бути в цьому місці. Бог мені дарував можливість відвідати Україну коротко, але особливо в такий день. День юбілея церкви. Я також хотів привітати всіх вас 40-річчям легального роботи і праці цієї церкви. Хай вас Бог дуже рясно благословить. В Мене теж багато є добрих, гарних. Згода. Спогадів. <laughs> Бог не дарував родитися в сім'ї вірячих батьків, і я також з дитинства відвідувався в церкву і пам'ятаю дуже багато, що багато запам'яталося це коли. що я сюди, на правду, це. батька не репутати. Вже не пам'ятаю цього. <риклад> <риклад> Але звичайно, в цій церкві зростав духовно і Бог давав можливість і працювати, і служити. І скільки багато ми з молоддю їздили по всій Україні, звичайно, в ці, ці, ці часи, коли ти їдеш, коли ти працюєш з своїми братами сестрами, це. Най найкращі часи, які згадуються, і з яких потім не соромно, коли проживе життя, є що згадати. І слава Богу за це. І я хотів би залишити кілька віршин на пам'ять для нас перед початком спочатку нашого служіння. Я прочитаю з 15 глави Івангелія від Івана. Я прочитав русським язике. Ісус оставив слова такі для своїх учнів. Я есть истинная виноградная лоза, а отец мой виноградарь. Какая цель винограда, виноградной лозы? С виноградом можно сделать неплохое декоративное растение. С винограда не очень хороший на расстроительные материалы получается но это основная цель винограда. Люди выращивают, чтобы оно было красивое растение. Иисус дальше говорит, «Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы боли приносила плода». Ниже он говорит, 4 стих, «Прибудьте во мне, и я вас. Как ветвь не может приносить плода сама собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я из глаза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Ибо без меня не можете делать ничего». Кто не прибудет во мне, извернется вон, как ветвь и засохнет. А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. И восьмой стих. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Цель винограда, чтобы приносить плод. И сегодня с утра мы слышали очень много интересных, вдохновляющих историй наших старших братьев и сестер, которые много лет уже прослужили Богу, много лет они ходили в церковь, но является целью их жизни, но ну, цель нашей жизни – это просто быть в церкви много лет, чтобы потом, через 10, через 20 лет вспоминать, что сколько лет мы ходили в церковь. Они рассказывали историю, как они служили вне церкви. Даже когда не было возможности собираться в такое здание, организованное, люди, христиане продолжали служить. Они служили друг другу. Они служили людям, которые вокруг них, неверующим людям. Они были светом и солью этой земли. Я бы хотел э, просто напомнить каждому из нас, что мы собираемся здесь в церкви. Не, не просто как, как самоцель быть в церкви. А церковь и христианская жизнь, она продолжается наше, среди нашей жизни с понедельника по субботу. И это... То, где мы проявляемся, то, где мы приносим плод, то, где мы можем служить. Мы часто говорим примеры, что служение, где, можем, где мы можем себя реализовать служение, это спеть стих, там, или рассказать стих, или спеть песню, или проповедовать. Но это является очень маленькой частичкой нашей христианской жизни. Когда мы встречаемся с нашими друзьями, с неверующими родственниками, с этим миром, это есть основное наше поле работы где мы можем служить, где мы можем приносить плод для Господа. И я бы хотел призвать, пусть эти истории, которые мы будем слышать сегодня, дальше и на следующей неделе, когда нам будут рассказывать, какие, какую Бог великую работу сделал и служителей, которые вышли из этой церкви, пусть они нас вдохновят развиваться и приносить Богу плод вне церкви, служение людям. Наша страна переживает очень сложные времена. И я думаю, что Бог имеет специальные, особенные планы для своей церкви, когда церковь может служить народу, неверующим людям, когда церковь может по-особенному влиять на общество. И таким образом Бог, Божье Царство, оно расширяется, Божье Царство, оно э, прино приносит любовь и свет, и мир в это общество, потому что ничто другое, мы знаем, никакой политик не может, может пообещать много, но ничто не может дать людям, человеку настоящего счастья, удовлетворения жизни принести смысл жизни, это может даже только дать церковь, которая является столпом и утверждением истины, которая должна быть светом и солью в этой земле. На этой земле. Я бы хотел призвать нас к молитве, чтобы Бог через эти слова, через эти истории возбудил в нас ревность служению, служению людям, которые вокруг нас, чтобы мы заметили наших соседей, может, наших соработников, которых мы встречаем на работе или на учебе, людей, которые знают нас очень хорошо, но знают ли они нас как христиан, знают ли они нас как людей, которые знают смысл жизни, которые, которые служат Богу, которые знают, в чем есть любовь, как людей, которые умеют прощать, которые, людей, которые не сквернословят, людей, которые чем-то отличаются от всех остальных. Пусть Бог поможет, чтобы мы, мы не просто гордились Долгими, долгими годами хождения в церковь, но чтобы мы гордились теми людьми, которыми привели церковь, теми людьми, которых мы помогли, даже, может, не проповедуя, которые мы просто дали что-то безвозмездно, проведали в больнице, сделали то, что другой мирской человек не сделает. И таким образом прославится наш Отец Небесный, и мы принесем много плода для Него. Аминь.